В данном видео я хочу вам показать, как пополнить свой ОКХ кошелек. Заходим. С правой стороны P2P торговля. Купить, продать. В нашем случае купить, так как мы хотим пополнить. Сколько вам нужно? К примеру, $10, да? Я здесь указываю $10. Выбрать способ оплаты. Я буду оплачивать Каспий банком. Выбрала. Лучшее предложение для нас это сверху, как всегда. Ниже уже чуть дороже. Разместить ордер. Нажимаем платежные сведения. Видим, да, Каспий банк. Мы должны заплатить 5359. Копируем карту. Скопировали. Заходим в Каспий банк. Клиенту Каспий. Карта. Вставила.